Здравствуйте, друзья. Ну что, вот опять у меня моя старушка шевролюшка захандрела. Появился какой-то стук тут спереди у меня. Вот при вращении руля, сейчас я вам покажу, вот видите, руль. Если вращать, то будут сейчас щелчки. Послушайте. Вот. То есть при заведенной машине или при незаведенной все равно идут эти щелчки. Вот сначала подумал, что это гидроусилитель руля накрылся. Даже расстроился, думаю, опять надо деньги выкидывать на ремонт. Потому что гидроусилитель стоит где-то в районе 30 тысяч. Но потом капот открыл, тут брат просил, меня рулем повращал, я посмотрел. Ну и между кузовом и рулевой колонкой идет небольшой люфтик. Вот, поэтому я подумал, что это, скорее всего, крепеж ослаб. Вот планжерон, кузов. Сейчас вот буду снимать подкрылок, колесо снимать и смотреть сам крепеж. Может, все-таки в этом проблема. А потом, если нет, то уже будем смотреть дальше. Ну, ладно, пойду сейчас колесо снимать, потом все вам, ребят, покажу. Все уже приготовил, инструмент. Так, сейчас будем снимать и смотреть. Ну вот, друзья, снял колесо. О, защиту снял тут, подкрылок. И вот как раз 3 болта, которые держат у нас колонку рулевую. Вот сейчас попробую ключом покрутить. Ну, что-то они болтаются действительно. Ослаблены. Поэтому сейчас надо изгаляться, залазить в машину и держать их ключом с той стороны, а с этой закручивать. Да, опять одному будет тяжеловато. Ну ладно, ничего, все сделаем. Смотрите, состояние у нас. В принципе, особо нигде не ржавая здесь у нас подкрылки-то сняли. То есть обрабатывал их мастикой такой. Так что все нормально. Так что, наверное, ставить я не буду сейчас пока защиту. Покатаюсь так, потом потеплеет, помою. И еще раз все обработаю мастикой. Здесь уже пошла ржавчина. Вот в этом месте пошла ржавчина. Где стояла брызговик стоял. Так что здесь надо тоже все обработать. Будем потом обрабатывать. Ладно, полез я затягивать их. Короче, вот в чем проблема тут у меня, ребят, оказалась. Вот тут нижний болт у нас стоит, крепление колонки. И вот, видите, вырвало. По краю идет трещина. Сейчас я получу, вот видите, там. Вот, сейчас нашел шайбу больше диаметром. Поставил и прижал. Пока что это временное решение такое у меня. Сейчас попробовал. Вроде все нормально, не болтается, не трещит, все хорошо. Но теперь надо будет все равно искать сварного, чтобы нам тут что-то придумал. Или усилил, или проварил здесь. Но это уже будет уже совсем другая история. То есть будем искать мастера и будем уже обращаться к нему. Сам здесь я уже ничего не сделаю. Так что вот, ребята, какая проблемка. Любишь по полям кататься, люби ремонтировать. Вот такая проблема. Ладно, всем пока, всем удачи, ребята.